Останніх, можна сказати, років тут ми представляємо нові, в цьому також є особливість цієї виставки. Ну, а те, що е, гармонія е, розлита у повітрі, я думаю, що ви всі це відчуваєте. Е, ну, Про кожного автора можна ну, говорити і хочеться говорити. І, і всі знають, як важко в собі знайти такий, такий гармонійний стан взагалі-то. І, і цей гармонійний стан от, передати на полотні у творі мистецтва. Мені здається, що це, я б сказала, що це подвиг. У наш час У наш час е, отак от працювати, як, наприклад, от, Галина Сергієвна, наш патріарх Григор'єва. Е, яка от цього літа дуже багато з представлених творів о, створила, я була свідком, і є там навіть робота, називається Ми з Юлею у лісі. Ми порвалі там з і Галина Сергіївна. Отакий трепет, це тільки може дійсно людина така божественним даром наділена мати. Ну, якщо хтось застарів, ну а також я рада, що у нас тут представлені і Валічки Захарчук, і Сергія Григорєва, і Івана Григорєва. Ми хотіли, щоб різні і техніки, різні настрої. І всі ці люди, ну і Світлана, і, безумовно, коротка, Світлана дуже відомий скульптор. Це люди однієї групи крові, так би мовити, ну ви розумієте, в переносному значенні цього слова, ну в переносному і іноді в прямому. Це ну, така єдина родина. І от така цінність мені здається, тут присутня в цих залах. Ну я, якщо зберуся з думками, ще потім скажу, ну може хтось от. Іван, наприклад, що вміє. <с> Він у нас веде майстер-клас. І особливо приємно, що учні от зможуть якраз його роботи подивитися, а вони внучарівні. Я сама поклонюся. Тим більше, що учні були в тих місцях. і намагалися це Усіх одне місце надихала конча озерна наша, улюблена свята конча озерна. Так що усі-всі плоди виростають в тих райських садах Едему конча озерна. Так що Іван або Сергій. Хай Сергій Вив. Після цього хочеться. Та ну Сергій в нас <сас> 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 викладає в академії. І ці твори, вони для душі робилися, і нам особливо приємно їх представити. От, як... І Сергій і Думаю, і Думаю, і Думаю, і що ти все сказала, <сас> що я <мій. сас> навіть краще. <сас> ну, можна, коли Сергіївна, дивиться, Ну, Всім так буде приємно. Кажуть, ну, безумовно, ви все сказали в своїх творах. Так. Але ну, ви, ви завжди, коли я приїжджаю, я намагаюся кожну неділю от відвідати Галину Сергіївну, звали, охомчав зерні. І завжди Галина Сергіївна мене вражає, то вона читає ніч, то вона читає там, екзистенціонест, хайдеге <рес> <рес> і, і так вникає, цитує, <рес> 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 то мандриштама. Вона так е, на, на Ізусь, просто цитує такими сторінками. Я молодша, але я так не поїду. І теж дуже люблю мадівся. І ми хором його читаємо. Наперегу, наперегу, наперегу. І от, от така сама атмосфера високої духовності, яка панує в цій людині, мені здається, що вона і передана в цих ворог. І багато цих творів дійсно, я б так сказала, музейного рівня. Але я ще наголошу, я думаю, що нам всім дуже пощастило, що всі ці твори ну, можна і придбати. Тому такого рівня твори, такі зараз часи, що раніше може би. Хотілося їх для себе потримати, бо дійсно жаль розставатися, але такі часи, що ну, а, але коли воно йде в люди, як то кажуть, і у нас є тут, тут люди, які придбали, наприклад, і Валіни, і Галина Сергіївна твори, і вони завжди таку якусь у домі ну, наповнення дають таке світле і таку чисту духовну енергію придно, так що я вас mm -hmm. зазиваю там знайомим говорити і все, що от така унікальна можливість у нас є в цій галереї. Mm -hmm. Приходьте, я всіх зустріну, все покажу, все розкажу і на цю тему теж готова говорити. Як казав Пушкін, не продається вдохновення, але можна рупитись продам. Ну так, такі реальні життя. Так, що воно мистецтво святе, але якось всім жити треба. Ну, Мені б хотілося, щоб ну, хтось от, поділився враженнями від виставки. От Я знаю, що наш великий друг, довгий не завжди таку оригінальну думку про всі виставки має, я хочу його запросити до слово. Я прошу, что чтобы мне было представительно про декларацию, размогать и российскую. Да, да. В смысле, просто вы... можем узнать их. Это... Я вас да. разведу. Да. Да. Ну, первое замечательно то, что все художники сохранили уже молчание. Это самое главное, потому что в общем-то все, что они хотели сказать, не сказали измерковым. Удивительно, я, я практически все это вижу впервые, у них. Просто Галина Сергеевна, я знаю об одном очень, всех остальных значительно меньше, но тут удивительное объединение всех этих работ одним свойством. Я не знаю, почему столько но вот свежий взгляд, они все пребывают в очень похожем клубящемся пространстве. Им всем удается из этого пространства соткать некие фрагменты, которые они ловят, выхватывают из него, и каким-то образом его нетергозуют. Но при этом ощущение вот этого лутачного пространства присутствует вс, практически во всех работах. И Это совершенно удивительно, потому что э, тут нет момента э, печального момента срисовывания жизни. Тут есть действительно момент матери, матери, материализации вот этой вот... Преображения. Нет, это, это, это действительно материализация чего-то такого, чего, в общем-то, не художник и далеко не каждый художник в состоянии уловить. И в этом огромная ценность. Потому что, в общем-то, техники у всех разные, все видят и делают по-разному, но вот этот объединяющий момент, он, да. он замечательный, понимаете, будь то натюрморты пейзажи, это очень хорошо чувствуется. Это, это, действительно очень редкое качество, потому что, э, в общем жест, жест, жесткие, э, жесткие сюжетные работы, э, ну, они, они приемлются дилетантами и абсолютно неинтересны профессионалам, если можно так сказать, если возможно профессионалы от искусства. А здесь как раз присутствует самое главное, это вот пребывание в том состоянии, которое необходимо художнику для того, чтобы не чувствовал своего возраста, он не, совершенно не думал о том, продастся это или не продастся, его волнует действительно только одно, вот этот диалог с пространством и возможность каким-то образом какую-то его часть вот, данный конкретный момент материализовать для себя, а определиться этим еще с Вот это вот главное, что я здесь увидел. Очень, очень, очень хорошие э, акварели, которые которых я не видел вашего э, папа. Вот эти таранские акварели просто замечательные. Блестящие. Именно то, что они... это доводка видания, это то, что ему было очень характерно. Вы очень правильно выставили по Не выбирая какую-то из них. Кто-то кто не может сказать, что они одинаковые, они абсолютно Там очень четко видно это движение. И вообще во всем этом э, такая э, очаровывающая высота тоже присутствует. Спасибо большое, действительно все красиво. И и очень хорошо отделяться скульптура. Вот, если бы не было скульптуры, не было бы вот этого здорового контраста, который дает возможность какого-то отчета. Который, ну, может, это Именно э, тот момент, который позволяет на этом контрасте все это правильно расставить до себя и каким-то образом понять. Спасибо всем авторам и спасибо тем, кто выставку создал и нам, нам представил. Спасибо большое. Вот, как раз мы так, в ламбдах скульптуре перешли и Людмила Александровна Лысенко, да, наш друг и философ, автор как раз выкиданной статьи в каталоге, вообще очень известный искусствовед, патолит по скульптуре, малоизвестный искусствовед, но совершенно не очень ну мы вас слушаем. Ну, я просто очень благодарна тем, кто создал этот зал. И я не так давно сюда попала, где-то около года назад. И по части скульптуры но... сразу увидела своих любимых. Рапай Макиш. Борис Давгань, Светочка Корунская, вот она здесь торжествует, нежная. И тогда был а Марьяна Светления Иванович Савельев. Марьяна Иванович То есть вот цветы, да, причем они разные своих творчествах, да, но вот сюда попадали какие-то очень особые вещи. А а Violin автор. Света меня совершенно очаровала. У нее был целый такой бокс, она очень долго шла к тому, чтобы показать свое творчество, как все время достаточно скромно. Какие-то маленькие такие сувенирного плана делали, еще очень долго шла к тому чтобы выйти вот на такое публичное пространство я увидела в этом салоне в арсенале жутком целое такое пространство где торжествовала ветреный день дама в шляпе я не одела ту шляпу хотела одеть но не одела ту шляпу это было так вдруг такое вот но у нас нет такого гедонизма в скульптуре, да, вот это вот Марина Марини пробившаяся, или Артура Мартини, ну то есть это не каждому дано, да, вот соединить. Все-таки у нас как-то в программе нет сразу православия, христианства, и там вот этой античности нет. Но по поводу этих вещей нежных. Замечательно. А, Потому что, покажи. вот в моем этом, учебнике, по которому я считаю свой курс ⁇ Культурная 19 века ⁇ это не я придумала, Герберт Рид, витализм. Есть такой раздел. А, что а, а, и виталисты, да. они после 60-х, вот это минимализм, индустриализация, все, они возмутившись, стали опять делать вещи, которые от жизни, витальные. Да? растения, прорастания, никаких конструкций. Вот я э, с такой есть, он грек сейчас кто, взял псевдоним Дима, и вот у него тоже такая необычная была выставка, я говорю, боже, как я благодарна, что здесь нет дизайна. Да? Вот скульптуры, которые не рассчитаны на какие-то дизайнерские интерьеры. Просто вот как и эти картины, они говорят о том, что жизнь продолжается, и что скульптура может быть прозрачной пропускать свет. У света, ну, потрясающие вот эти витражные, да, ангелы ее замечательно. Я все время на этих тренале сама ей вручаю призы. Кто ее не выдвигает, почему-то призеры. Но ну, все время есть какая-то очередь. Да. А вот эти прорастающие семена, да, вот эти растения хрупкие, которые все равно, что мы творим на земле, какой ужас. А все равно это каким-то образом растение пробивается, и его... ну, вот, ну, не было такой темы в скульптуре, она на нее вышла, и же вот этот мир ее химер или каких-то вещей замечательных, то есть, ну не было такого в скульптуре, и оно, ну, это скульптура, это никак иначе вот этого не передашь, действительно, вот материализация каких-то очень живых, э, витальных сил, которые, собственно, нам сегодня дают силы жить. Да, если бы не это не вот эти ароматные вот эти пространства да эти фантазии без которых художник жить не может ну у нас бы не было все просто Так что светочисла спасибо. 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 спасибо ну я бы еще хотела предоставить слово Елене Климовой она когда-то писала про Галину Сергеевну. да да Ира ну, ну, если бочке. говорить О, да. И каждому члену этой семьи, то мы тут ночуем. Но моя личная любовь, конечно, это Галина Сергеевна, неприходящая, это правда. Я очень люблю работы в Ване. Но, Галина Сергеевна, я же не зря писала. И я все время вспоминаю, как... Я прежде чем писать, конечно, я с вами разговаривала. Я поступила по сей день, это было уже несколько лет тому назад. Вот, ну, это поразительно совершенно, но вот ваша эта интеллигентность и деликатность, она как в жизни, это в искусстве. И поэтому, и, и, знаете, у меня дома такая небольшая галерея, у меня много на стенах висит работ. Но почему-то все, кто заходит, сразу тянем к этой работе, где нет ни, ни цветовых, ни тональных контрастов, все сразу идут к работе Галины Сергеевны. И я начинаю рассказывать, вот я начинаю рассказывать о вас. Но что я еще хочу сказать, что я слышала в сегодня к Юле, говорю, Юля, как вы блестите, вы не рисуете, как же так? Рисуют все. Но я хочу сказать, что а, сейчас а, галерейное дело в Киеве, в каком законе? То есть я даже не поняла, как можно выживать в нашей ситуации, Юля, то, что вы делаете, это, конечно, попит. Конечно, не рисуйте, делайте галерею. Да, захочется, отказывайте себе в этом. Или делайте это тайно. Но, но галерею сделать это тоже подвиг. И вам тоже и успехов, и, и сил, и, вдохновения в этом деле. Спасибо. Спасибо. еще сказать, что вот этот он совершенно соответствующий. <свят> и вот, вот. это утврение <свят> их отцом, оно слабо ощущается, что, в общем-то, это, этого духа хватит, еще мне надо будет говорить, будет. Позже подрастая вообще уже безумно будет утврено. Пробежала и убежала. <свят> Спасибо, Ирина. Если еще уважаемая публика имеет терпение на несколько минут, э, я как бы так сосредоточилась, мне хочется еще несколько слов действительно еще сказать. Если работы Галины Сергеевны, они такие фресковые, это такой ну, мир эфирный, то работы вот моей сестры, нашей общей сестры Вали захочу. Это такой очень вечный материальный мир. Особенно ей удаются плоды, и я бы даже сказала, что Валя – это какая-то такая реинкарнация, так сейчас принято говорить, это слово употребляют, вот великих испанских художников вот 18 века – Сурбарана и Ежи вот Я в некоторых лучших его работах я вижу вот это вот какой-то ну, подход, вот подход вот именно испанских живописцев, испанских мастеров тюрьму. и это вот у Вали есть. Я должна сказать, что вот отец наш, Алексей Харчук очень ею гордился, и Валя уже в 20 лет создавала такие работы, которые вот министерство закупало, и вот там я выставила альбом Полтавский художественный музей. Потом передали в Полтавский музей. И, то есть без всякого блата работа рядом с Грущенко вошла в альбом. Отец очень гордился. Работа абсолютно такая совершенная, классическая. А человеку 20 лет. Ну, ну и вот хочется только вот Варечке пожелать в последние годы она более декоративно по-другому работает. Но это естественно, все меняют как, в процессе свой стиль. Пожелать, чтобы она ну, как бы, чаще нас радовало своими работами. Вот. Ну, вот так вот.